Итак, почему же свистит ремень генератора? Да вот почему. В ручейках застряли песчинки. Их нужно достать оттуда. И все будет хорошо. Хотел сначала заменить его, но в итоге надо его просто почистить. Вон сколько их там. Как они туда попадают, непонятно. Вообще. Так, чистка ремня заняла примерно около 5 минут. Все там больше ничего не блестит. Где наш фокус, которого нет? Ну вот все, чистенький ремень. Одни кратеры остались в нем. Ну вот, собственно, все. Не надо чрезмерно натягивать, что-то пытаться ремень. Достаточно просто его почистить и все. Так что вот. Все. На этом все.